Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире авторская программа «Закон, налоги, право» и я, ее автор и ведущая Наталья Бельтюкова. Сегодняшнюю нашу программу мы начинаем не как обычно в офисе, а на улице, как вы видите, рядом с центром Любава. И это не случайно, потому что сегодня мы начнем с того, что вы побываете на круглом столе, который организовали Центр Любава, Гавань мастеров, а также компания Аркада Грант и наша съемочная группа, на котором мы будем обсуждать налоговые и юридические аспекты деятельности мастеров-народников, художников и всех, кто работает в этой сфере. А после нашего сюжета с мастерами-народниками смотрите нашу постоянную рубрику «Новости от Аркада Грант». На телепроект «Закон, налоги, право» поступило несколько вопросов от мастеров, ремесленников, художников о том, как им правильно работать, какие документы оформлять, какие налоги платить. Информацию по этой теме для нас подготовили специалисты компании Аркада Грант. А встречу мы проводим в салоне-магазине Любава. Все изделия, представленные в данном салоне, ручной работы. А сегодня за этим круглым столом, за чашечкой чая, мы собрались вместе с руководителем Гавани мастеров Еленой Степановой. Здравствуйте, Елена. Здравствуйте. А также с мастерами Ольгой и Галиной. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну что, я думаю, мы можем начать нашу встречу, и я хотела бы услышать о тех вопросах, которые вас интересуют. Интересует такой вопрос, как физические лица, мастера, не являющиеся СПД и занимающиеся различным видом рукоделия, должны платить налоги? Спасибо за вопрос. Елена, я вам хочу сказать так. Дело в том, что если физическое лицо осуществляет какую-либо деятельность, которая направлена на регулярное получение дохода, то оно обязано зарегистрироваться субъектом предпринимательской деятельности, так как данная деятельность является уже предпринимательской. Это если деятельность регулярная, да? А если нерегулярные доходы? Физическое лицо может быть предпринимателем, а может быть самозанятым лицом. Регистрация того или другого отличается. Я думаю, что мы о подробностях более подробно поговорим в ходе следующих вопросов. Вы же задали вопрос, как можно не быть субъектом предпринимательской деятельности и как облагается доход. Такое теоретически, конечно, возможно, если физическое лицо получило какой-то неожиданный доход. То есть это не было целью получения дохода, и он заранее не знал, что будет получать такой доход. То есть это нужно будет еще доказать. Но, допустим, такой доход получен. В таком случае физическое лицо, если получило доход от такого же физического лица, то оно несет ответственность за уплату этого налога. Тогда этот доход физическое лицо, человек фактически, да, должен отразить сам в декларации о доходах, которая подается один раз в год до 1 мая года, следующего за отчетным. Если же этот доход получен им от субъекта предпринимательской деятельности, будь то компания или предприниматель другой, то тогда налоговым агентом, лицом, которое отвечает за уплату налога, выступает так называемый источник выплаты. То есть именно это юридическое либо физическое лицо, субъект предпринимательской деятельности. Тогда уже при выплате этого дохода, доход выплачивается за вычетом налога на доходы. И, соответственно, всю отчетность по этим доходам несет налоговый агент. У меня сразу же возникает второй вопрос. Если все-таки мастер будет регистрировать СПД, то какой вид деятельности ему выбрать и какую систему налогообложения? Единый налог или общую систему? Давайте, наверное, будет более корректно, если я расскажу вообще о том, какие могут быть системы налогообложения, в каком качестве может зарегистрироваться физическое лицо, в данном случае мастер. Да? А выбирать ту или иную систему нужно либо самостоятельно, базируясь на тех знаниях, которые уже есть, либо с помощью специалиста, потому что учитываются очень-очень многие нюансы. Итак, давайте поговорим о том, в каком же качестве может выступать физическое лицо, которое все-таки получает доход. Первое, о чем я хочу сказать, и в ваших предварительных вопросах это звучало, мы подготовили на это ответ, это регистрация самозанятого лица. Что это такое? Учет самозанятых лиц осуществляется путем внесения в Государственный реестр физических лиц налогоплательщиков записи о государственной регистрации
такой деятельности, независимо от профессиональной деятельности. То есть физическое лицо, которое получает доход, может быть либо субъектом предпринимательской деятельности, проще говоря, предпринимателем, либо самозанятым лицом. Кто же может регистрироваться самозанятым лицом? С 1 января 2011 года, соответственно, пункта 14.1.226 Налогового кодекса появилось такое понятие, как самозанятое лицо. Самозанятое лицо – это плательщик налога, который является физическим лицом, предпринимателем или проводит независимую профессиональную деятельность при условии, что такое лицо не является работником по предпринимательской деятельности или независимой профессиональной деятельности. Сразу остановлюсь на этом моменте. Как видите, уже первая же формулировка может вызывать определенные вопросы. Дело в том, что самозанятым лицом может регистрироваться только тот человек, который нигде больше не числится как наемный работник и не является предпринимателем. Вот уже первое ограничение. Если хотя бы одно из этих ограничений присутствует, то у человека остается выбор только регистрироваться уже предпринимателем на полных основаниях. Далее. Что же такое независимая профессиональная деятельность? Чтобы стать самозанятым, нужно иметь именно такую деятельность. Это участие физического лица в научной, литературной, артистической, художественной, просветительской, преподавательской деятельности, деятельность врачей, нотариусов, адвокатов, аудиторов, бухгалтеров, оценщиков, инженеров, архитекторов, лица, занятые религиозной миссионерской деятельностью и другой подобной деятельностью. То есть фактически в рамках нашего вопроса сюда подходят только художники. То есть те мастера, которые могут отнести себя к художникам, могут быть самозанятыми лицами, а также те мастера, которые возьмут на себя ответственность и смогут доказать в случае проверки налоговым органам, что они занимаются другой подобной деятельностью. Естественно, о другой подобной деятельности это может быть трактовка какая угодно, как вы понимаете. И теперь по поводу налогообложения. Налогообложение самозанятых лиц и субъекта предпринимательской деятельности физлиц, то есть предпринимателей, на общей системе налогообложения идентично. По общей системе налогообложения предприниматель уплачивает налог на доходы, который составляет в базовой своей ставке 15% от чистого дохода. При этом чистый доход исчисляется как разница между полученным доходом и понесенными расходами, которые полностью подтверждены документально. Я обращаю ваше внимание, что расходы должны быть обязательно подтверждены. То есть если у вас расходы не подтверждены актами выполненных работ, накладными, договорами, чеками об оплате, либо банковскими переводами об оплате, то считайте, что этих расходов нет в плане налогообложения. При этом по налоговому кодексу до 20 декабря года предшествующему за отчетным субъект предпринимательской деятельности физическое лицо должен уплатить аванс налога, который рассчитывается исходя из предыдущего года расчетным путем полученного дохода, либо предполагаемый доход. Вот этот аванс нужно до 20 декабря оплатить. Далее предприниматель на протяжении года работает, а уже по прошествии года до 1 мая, опять же, подает декларацию о доходах, в котором уже полностью вычисляются фактические доходы, фактические расходы, вычисляется чистый доход. Есть какие-то льготы, нет каких-то льгот, потому что они тоже влияют на налогообложение. И именно с этой суммы уже высчитывается фактически налог на доходы. Далее сравнивается с авансом, и доплату нужно произвести до 1 августа года, следующего за отчетным. Вот такая система у нас действует по поводу общепринятого системы налогообложения. Как альтернатива, как мы уже говорили, предприниматели могут выбрать упрощенную систему налогообложения, а значит быть плательщиками единого налога. Если предприниматель является единщиком, то тогда с момента получения свидетельства о том, что он является таким плательщиком, он уплачивает единый налог.
Как правило, это происходит ежемесячно. Единый налог — это фиксированная ставка в зависимости от того, какие виды услуг, работ, торговли в данном случае выбраны для единого налога. Эти ставки для каждого региона свои, их нужно устанавливать непосредственно для того человека, который будет это заниматься. Преимущество в чем? В том, что нет необходимости так скрупулезно вести учет, хотя учет в любом случае нужно вести. И даже для единщиков, я хочу предупредить всех предпринимателей, не только мастеров-ремесленников, но всех предпринимателей-единщиков, что согласно законодательству предприниматели сейчас тоже должны вести полноценный бухгалтерский учет. А значит, если у вас присутствуют не услуги, а какая-либо торговая деятельность, то обязательно нужно беспокоиться о том, чтобы ваши расходы также были учтены и также имели под собой основания. Наталья, у меня к вам тоже будет вопрос. Скажите мне, пожалуйста, относятся ли физические лица, которые занимаются рукоделием, к ремесленникам? Спасибо за вопрос. Давайте опять же обратимся к терминам и к расшифровке этих терминов. Что такое ремесло? Ремесло – это мелкое ручное производство, основанное на применении ручных орудий труда, личном мастерстве работника, позволяющем производить высококачественные, часто высокохудожественные изделия. То есть это не промышленный экземпляр, правильно? Ремесло на заказ и на рынок сохранилось в отраслях, связанных с обслуживанием индивидуальных нужд потребителя или с производством дорогих художественных изделий, такие как гончарное дело, ткачество, художественная резьба и так далее. Вот виды ремесла, которые мы нашли, скажем, в той литературе, которую исследовали. Кузнечное, гончарное, плотницкое, столярное, портновское, ткацкое, предельное, скорняжное, шорное, пекарное, сапожное, печное, кожевенное и многое другое. Главное понимать различие между художеством и ремеслом. Какое же это различие? Главное различие между ремесленником и художником состоит в том, что первый ставит перед собой цель заведомо осуществимую, второй же стремится всякий раз решить неразрешимую задачу или, по крайней мере, приблизиться к ее решению. Работа художника непредсказуема, ее ход предугадать нельзя, и в силу этого она не повинуется никаким правилам, в то время как работы ремесленника все-таки подчиняются каким-то стандартам, определенным этим же ремесленникам в данном случае. Мы признаем это отличие, когда говорим, что художник творит, а ремесленник изготовляет какие-либо вещи. Поэтому не нужно смешивать художественное творчество с профессиональным мастерством ремесленника. И в аспекте той темы, к которой мы собрались, я хочу обратить ваше внимание, что ремесло в данном случае — это все-таки работа на массу. Правда? Художник — это порыв души. И именно художники могут быть самозанятыми лицами, как мы помним. Правильно? То есть при определении быть предпринимателем либо быть самозанятым лицом, опять же, есть смысл разделить, чем вы занимаетесь — художественным творчеством или ремеслом. Мы хотим вам сказать спасибо, Наталья, за очень доходчивые, понятные ответы. И, в общем-то, было бы очень здорово, если бы такие встречи у нас были почаще. Потому что вопросов, в принципе, много, и тем для обсуждения очень много интересных. Вот, например, следующую тему, допустим, для обсуждения можно было бы поговорить об авторском праве, потому что люди у нас все очень творческие, со своими выдумками, придумками, со своими техниками какими-то уже придуманными. Я думаю, что, в общем-то, такие встречи были бы очень интересны. Спасибо вам большое. Елена, спасибо вам, что вы пригласили. Галина, Олечка, спасибо вам также за наше общение. А я хотела бы обратиться к мастерам, обратиться к предпринимателям, что, пожалуйста, не ждите, пока грянет гром. Лучше заранее все предусмотреть, научиться. Можно один раз научиться и делать самостоятельно. Я приглашаю всех, кому интересны рассматриваемые вопросы, для того, чтобы вы могли в индивидуальной беседе выяснить
те вопросы, те проблемы, которые, возможно, существуют, о которых вы знаете или не знаете, для того, чтобы избежать таких проблем в дальнейшем. Приглашаю всех на индивидуальные консультации к специалистам. И, конечно же, рекомендую обращаться к специалистам компании Arcada Grant. Финотчетность для СМП. Кто, куда, когда и какую отчетность подает. Новая редакция ПСБУ-25, утвержденная приказом Минфина от 24 января 2011 года номер 25, предусматривает два вида финансовой отчетности. Финансовый отчет субъекта малого предпринимательства и упрощенный финансовый отчет СМП. СМП – это юридические лица, которые применяют нулевую ставку налога на прибыль в соответствии с пунктом 154.6 Налогового кодекса и в ПСБУ-25 выделяются в отдельную категорию. Такие СМП-нулевики подают упрощенный финансовый отчет СМП, который состоит из форм номер 1 МС и номер 2 МС и подается раз в год, начиная с отчетности за 2011 год. Остальные СМП юридические лица, за исключением некоторых категорий, перечисленных в пункте 2 ПСБУ-25, а также представительства нерезидентов, должны, начиная с отчетности за первое полугодие 2011 года, ежеквартально подавать финансовый отчет СМП, который включает в себя формы номер 1М и номер 2М. Кто же относится к СМП юридическим лицам? Ответ на этот вопрос можно найти в статье 1 Закона от 19 октября 2000 года номер 2063. СМП юрлица – это СМП любой формы собственности, у которых среднеучетная численность работающих за календарный год не превышает 50 человек и объем годового валового дохода не превышает 70 миллионов гривен. Напомним также, что квартальные формы номер 1М и 2М подаются в органы статистики не позднее 25 числа месяца, следующего за отчетным кварталом. Это вся информация на сегодня. С вами была автор и ведущая телепроекта «Закон, налоги, право» Наталья Бельтюкова. Смотрите нас ровно через неделю, а я, как всегда, желаю вам удачи и процветания. Бухгалтерські та аудиторські послуги, юридичні послуги для підприємств і громадян, програмне забезпечення, створення вебсайтів, маркетингові дослідження. У компанії працюють висококваліфіковані фахівці у всіх названих галузях. Arcada Grant – запорука вашого успіху. Звертайтесь до нас за телефонами 73 73 208 8 093 379 24 55 725 02 85. Контактний імейл info@arcada.net.ua. Адреса сайту www.arcada.net.ua. Программа «Дом», которую представляет компания Arcada Grant, специально разработана для тех, кто мечтает о своем доме или квартире. Эта программа также работает для тех, у кого свое жилье уже есть. И тем не менее, есть еще и желание приобрести дополнительный пассивный доход, в данном случае от сдачи в аренду квартиры, купленной по программе «Дом». Программа «Дом» хороша для тех, кому нужно выкупить кредитное жилье, или для тех, кто хочет купить в рассрочку бизнес-недвижимость, или вариантов множество. Каждую неделю компания Arcada Grant регулярно проводит игру Cash Flow. Компания Arcada Grant представляет вашему вниманию этот своего рода эксклюзивный тренинговый курс, направленный на повышение финансовой грамотности, обучение управлению персональными и семейными финансами, а также основам и логике инвестирования. Игра «Денежный поток» также учит основам таких форм инвестирования, таким как игра на бирже, спекуляция недвижимостью, участие в бизнесе и создание своего собственного бизнеса. Игра Cash Flow позволяет перейти от мышления бедного человека к мышлению богатых, понять, как принимают решения инвесторы и бизнесмены.
Смотрите телепередачу «Сарафан» на телеканале «Реак» в понедельник, среду и пятницу в 13:30, а также во вторник и четверг в 17:30.